Привет, здесь Реверс и проект Лухурка. Сегодня мы поговорим о стуках неких в подвеске, хотя у нас подвеска вся перебрана, у нас новые шаровые, новые амортизаторы, новые верхние рычаги, но все равно присутствует какой-то глухой стучок в подвеске, никак не могли поймать, до тех пор, пока не обратили внимание на втулки стабилизатора. Здесь они заменены на неоригинальные, полиуретановые. Они достаточно жесткие и, во-первых, сами изнашивают стабилизатор, а во-вторых, достаточно быстро выходят из строя, мы поэтому предпочитаем ставить все-таки оригинальные резиновые. И сейчас мы их поменяем, и я так думаю, что результат будет достигнут. Все станет тихо и хорошо. Вот у нас втулочки, им меньше года. Это я знаю точно, потому что эти втулки сам владелец привозил. Они синие, очень жесткие, а это оригинальные. Мягкая. Можно посмотреть, и тут видно, что у нее изношено отверстие снизу. Это происходит достаточно быстро. Именно поэтому мы применяем в основном только оригинальные втулки. Они ходят дольше, а стоят почти одинаково.